Ведро дырявое так многих подвело, и влага растеклась с ущербом рядом. Сосуды есть поганые, на зло, на осуждение сестры своей и брата. И что бы ни услышали их уши, они трезвонят, ссорят и поганят. Пожарная команда не потушат, пожарищ, что зажег один плюгавый. И не удержав, не удержит пакостную новость, она их раздирает изнутри. Расхристанная сбрасывает поезд, при обличении срывается на крик. В большом дому есть разные сосуды. Кто чист от лжеучения, с малолетства, тот будет зубы зажимать и губы, о том домашние не пожалеют после. Стрела в бедро вонзенная торчит и не дает шагнуть без хромоты. Кладут пораненного на пробитый щит, кричит от боли он до хрипоты. Как вырвать хочется обломок от стрелы, так новость пустозвона раздирает. И плавится язык от поношения злых, ведро поганое наполнено до края. Нам за слова придется отвечать, за разное по весу и значению. Дай, Господи, нам на уста печать, наполнить их святым необычаем-то. И пусть, как алавастровый сосуд, разбит он будет в страстную седмицу. Пусть лучше наше имя пронесут, от слов и дел сподобимся напиться. На выброс продырявленное часто, и легче заменить на новое, чем клеить. Светильники с нечистым маслом гаснут, а от осуждения им перебьют голени. 14 марта 2006 года.